Москва номер 34, короче. Вольгинский, петушинский ниндзя, немного футбола. Смотри, смотри, смотри. Короче, мы на Волгинском. Мы здесь работаем на Волгинском. Сегодня сломался станок, у нас выходной. Мы гуляем, короче. Будем показывать вам город, как он есть. Погнали. Пробежечка. Знаешь, как это? Репортаж снимают. Сегодня мимо киоска взорвался банк. Но однако, здравствуйте. Сегодня Катя Пушкарева насрала в штаны, но у нее были месячные. Однако, здравствуйте. Универсам. Дома, дома. Бассейн даже есть, нифига себе. Да, ебать. Что, пошли поплаваем? Может, спросим, сколько опять вход стоит? У нас денег мало сейчас. Цветы свежие, блядь, свежие цветы. И закрыто, блядь. Все, позор. Тоже с пивом. Я иду по улице, словно чумачечи, а солнце, чтоб не жмурится. Итак, мы в этом городе нашли одну хреновину. Мы так ржали с нее, блин, да просто... Петушинский ниндзя. Что это вообще мог за псих придумать, непонятно, короче. Просто в шоке. Итак, короче, мы стоим на остановке. Ждем автобус. Ну, они тут ходят каждые полчаса. Уже скоро должен приехать. Короче, ждем. Прошлись немного, ничего особенного нет. Сейчас едем домой. Тран-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Сорвался, пацан. Вертуха на меня. Я власть дороги, блядь. То въебал, бесстрашный. Я власть дороги, блядь. Власть дороги. Да машина. О, блядь. Знаешь, я не грустный, это так выпало. И эта карта на душу, и все твои, блядь, выпады. Когда ты всем пиздишь глаза, мечтая приумножить. А я не тот, держи в руках меня покрепче, боже. Меня так совесть гложет. Я остаюсь пацанчиком, все те же мне дороже. Меня так же держит планчиком, попойка с хавчиком. Не надо называть братанчиком, слушай меня, не путай. Я тебе не от два пальчика, и знаешь, жизнь хуйня. И вроде не ебет, не плачет. Им до тебя, до фонаря, мечтой глотал подачу. На пенсию всем сдачу мы отложили радостно. Возможно, в 60-й мне не будет уж так пакостно. Возможно, одиноко, знаешь, заведу собак. Судьба опять сыграет, нежно уложит на плаху. С ударом в область паха или с ударом в спину. Ты даже приумножив позже что-то скажешь сыну. Иду немым и слепо, да. Смотрю на завтра. Это закончен фильм, занавес антракта. 24 марта и столько же апреля. Весь мир сошел с ума. Знаешь, в этом фильме. Иду немым и слепо, да. Смотрю на завтра. Это закончен фильм, занавес антракта. 24 марта. Весь мир сошел с ума. Знаешь, в этот мир не верит. Тут все пиздят, ты знаешь, слышал я не понаслышке. Когда накроют крышкой, все сплакнут аж до отдышки. Потом найдут слова, но знают что-то типа брата. Но знают одно, что среди всех к тебе света лишь мама. Только она так не врала и все в себе держала. Спасибо, милая, за то, что любишь, что рожала. Прошу тебя, не слушай, знаешь, обезумел с ними. Меня замкнула музыкой, не в писке, а в квартире. Мы как мишени в тире, только нам дают побегать. Пожить тогда 80, потом малым поведать. Чтобы разбирались в людях, как
как было и как будет. И чтоб не заплутали среди всех заблудших судеб. Спести да не убудет, пацаны, с мимикой вонючей фальши. Все так вроде заебись, но страшно, что же дальше. Куда придем или доползем, или не хватит силы. Ты сам все сделал мрачным, знаешь, ведь мир был красивым. Иду немым и слепота, смотрю на завтра. Это закончен фильм, занавес антракта. 24 марта и столько же апреля. Весь мир сошел с ума, знаешь, в этот мир не верю. Иду немым и слепота, смотрю на завтра. Это закончен фильм, занавес антракта. 24 марта и столько же апреля. Весь мир сошел с ума, знаешь, в этот мир не верю. Это так выпало, и это карта на душу. И все твои, блядь, выпады, когда ты всем пиздишь глаза, мечтая приумножить. Да, я забрал, а я не тот, держу в руках, меня покрепче кожа. Аккуратней! Там люди. Ну что? Ну если попадешь, будет больно. Да, да, давай. Постой! Вытащи, надо. О, ты так был. Сейчас я забью. Давай. Сейчас я забью. Давай. Ладно, на этом буду сейчас заканчивать съемку. Всё. Нет. Так я в очко забил. Я уже хочу выключать. А, ну ладно. Мусончик такой. Заебись.